Так, привет, у нас неделя, короче, сын у меня занимается такой ерундой, как страйбол, сейчас мы, короче, нашли здесь локацию, мы постоянно на какие-то локации ездим, как не в Флориде, то в Калифорнии, вот сейчас я вам покажу чуть-чуть его арсенал. Это наш, це наш боец сидит в массе. Такие у него все, там, оружие, перчатки, калашник там, да, он там калашник, mm -hmm. у него есть каска. Сейчас может наедем бронежилет, все дела. Короче, едем на локацию, сейчас там покажу, но ну, я надеюсь, что там все открыто. И сейчас будем получать какие-то на моем мнении. это вот, семейные погнали. Что тут такие пушки продаются? Можно типа и в аренду взять, такие тут прикола. Вот. Всякие столы, я не знаю, может за музыку мы не забанят. Вот, да. Тут всякие тоже прибыли. Мачечи. Тут -то. Это все на батарейках, на баллонах, тут на бронежилетке. я тоже добавлю. Так, сейчас мы кидаем. А тут, короче, а Продевается все. Он ты говорил оттуда. Тут уже. А, тут типа пизотоп разгал такие. Он еще и там посыпает Короче, ці всі тачки це все поприїжджало на страйбол там хобі у них таке тут помериться Всі такі ангари вони там коротше пуляються Не знаю, не дуже в захваті конечно від захоплення мого сина Ну Но... Що можу поделать? Там экипировка тоже стоя, дай Боже, такое. Вообще не знаю, как крючатся. через стекло-то, стекло типа закиснули. Там он отключен. Ну А он наш боец дала ему повязку. Долгий взял я, короче, м взял. Долго получается, я трошки. Как он там носятся с фонариком. Mm -hmm. Все с фонариком, и без с Такие весело-весело. Вот, как раз, у нас кабинцы. Все наблюдаем через окно. Такие, короче, у нас движения. Олицейники, короче, на Отак воно все виглядає, коли вже включили світло. Що Там вони баляться, типа контр-страйки вживу. Все, коротше <кху> настрілялися, їдемо додому. На Всього таке зведення, силочку Я скинулся Джорджия в районе Атланта, Если кто хочет, вот такой темой позаниматься, не знаю. Я не кайфую, я больше по грантуризму, но кому что. Так что всем пока, удачи. Вот, короче, купил там тоже матик что потратилось. Прицел, щеки страбоскоп 70 долларов. Ладно, всем пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайочки. Я розумію, що трошки не в тему, але такий у нас вихідний день. Не знаю. Скажете. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, якщо таке знімати. До сух. Все. Щасливо.